Тварь. Душат и все. Белые Жигули. АХ-79-34 ВК. Едет, брызгает Шевроле бордового цвета. Едет, брызгает ВВ-7058 АО. Это за номера вообще. Сверху опять качает газ, с ума сходит. Не успеешь зайти, уже качает сверху. И бегает. Мразь. Тут же под окнами едет автомобиль. М69-77 ИК. Скорца. Ну, а еще один автомобиль. АН-56-94 ЕС. Шевроле серый. Мерзавцы едут, брызгают. Не унимаются. Эти мрази, отравители. Они просто не унимаются. Там еще газует. Мерзавец какой-то. Ну, точно, едет. АН-7207 МС. Бордовый Рено. И за ним следом 99 АХ-45-35 ЕУ. Синего цвета. Вот так автопреступники караванами идут под окнами. Стоит мне только начать принимать пищу. Сверху слышна беготня этого преступника, который качает газ, приходит. Который приходит совершает вредительство. Он начинает выпать головой. Включает дрель. И снова выпает. Начинает сверлить соседей сверху. Ну и опять начинают сливать воду вместе с отравляющими токсинами. Канализацию мне на голову. Он начинает сверлить новые каналы. И попеременно сверлят и пускают в туалет воду. Подъехал мотоциклист под окно и газует стоит. Сразу выключил мотор. Пошел в ванную, сразу стучит в ванную. Сразу приходит сообщение, зашел на кухню, приходит сообщение наверх. И руководящий из центра. При проходе мимо туалета постоянно сливают воду.
черный джип Mitsubishi остановился на пригорке, проехал под окнами и остановился на пригорке. Выстреливать отравляющим газом. И тут же едет, брызгает АН-1363ЕИ. Шевролет синий. Вот начинают что-то сверлить. Они так прикрывают, как соседка приходит, чтобы перед дверью ей брызгать. Ну, автомобиль помчался. Автопреступники, преследователи. Черная Шкода тоже промчалась, брызгала окна. Только я принимаю пищу, сразу они начинают сновать под окнами, или лекарства, или воду. Они сразу начинают сновать под окнами и брызгать ядом на окна. Тем временем сверлят соседи сверху. Все меняют, все и видоизменяют, все маскируют там свою систему отравления. Под окнами уже сигналит очередной автомобиль. Пикнул и поехал. Они уже куражатся от безнаказанности действий полиции и других служб, которые их не наказывают за преступления ими творимые. Вот они и куражатся. Проехал микроавтобус. Брызгали отравляющим веществом, которое вызывает резь в глазах даже. Это фура АН-8306МА. Вот она, дуло отравляющий газ, вызывающий. Белая фура, будка АН-8306МА или МХ. Красный МАН. Грузовик с будкой белой. Стоит только мне, я же говорю, принять пищу и лечь отдохнуть, сразу же под окнами начинаются целые фуры ездить. Не говоря уже про легковые, которые караванами идут. Автопреступники, мерзавцы не прекращают свою преступную деятельность по отравлению воздуха и вредительству. Начинает сверху сюда уже качать газ. Мразота. Под окнами все мотоциклист гоняет. Тоже уже, наверное, установили на мотоциклы. Брызгают на окна ядом под дождь. Опять под проезжающий автомобиль начинают тупать. 1478 ХК. Только красная проехала. Прикрыли вентиляцию, тяги нет практически. Он мне закачивает газ. Слышен писк, сделали кран, чтобы пищал. Заглушал газ. Специально сделали, чтобы пищал кран. И качают газ. Сейчас закрыли. Как я начал комментировать, мерзавцы. Там уже накачали газа. Изощряются, как только во всех подлостях, мыслимых и немыслимых. Не проходит и 5 минут, чтобы под окнами автомобиль не проезжал. Или не останавливался под окном у меня. Непременно у меня под окнами. Тут же начинают сверлить.
сверлят соседи сверху. Сверлят уже в другой спальне. Пришли посторонние люди, у них поступила команда переделать систему. Сразу включили дрель для заглушения переделывания системы отравления. Систему газовую отравления переделывать. Поступила у них команда переделать. Ванну накачивают отравляющее вещество с ароматным запахом. Тоже типа зарин, раздражающие, нервно-паралитические. Компрессором в ванной накачали баллоны, теперь включают в кухне. Сразу же мчится машина, дует отравляющий газ в окна. Сразу автомобили и сразу пришел преступник. Сверху уже качает, тупо над головой прямо. Мерзавец. В кухне не дают приготовить ничего. Твари эти, которым поступил приказ изменить, переделать систему отравления. Качает сверху. Я в другую комнату, и он сюда тупотик пришел. Команда рабочих там обсуждает план переделки системы газового отравления мне в квартиру у них. Намечено на понедельник, на 11 число. Эти твари сверху. Вот он топчет прямо над головой. Отравляющее свое подающее устройство токсичных веществ. Все сделано с вредительскими целями. Вся квартира оборудована. И приходят вредители, преступники, отравители. По графику. Преступники рабочие, которые это все делают и переделывают, эту всю систему. И отравили воду даже. Врезали что-то в систему подачи воды. Вода жирная идет. С непонятным техническим запахом. Все время эта сволочь топчется над головой. Хозяева с рабочими обсуждают в другой комнате, а эта дрянь, она топчется над головой. Стоит. Мерзавец. Вот он. Тарабанит он там. Лупатит. Ножками переминает. Все время отравляет пищу. И прием пищи. Отравляют уже, судя, похоже, или парами ртути, или солями ртути. Вот уже прибежал. Я перешел в другую комнату, он прибежал за мной. Бегает вслед за мной. Вот, уже пришел, уже сверху над мной. Там уже подтянулись и остальные. Уже начинает стучать, тарахтеть. Вся банда там в сборе. Пока я тут занимаюсь на кухне своими хозяйственными делами, приготавливаю пищу,
Они уже сверху мне травят. Ведут вредительскую деятельность, систематическую. И перекрыли вентиляцию опять. Причем перекрыли, очевидно, этажом или двумя выше. Но по их команде. Перенесли они заслонки, проводили работы дней 4-5 назад и перенесли. Отравили снова всю комнату, всю квартиру отравили. Запахи не чувствуются вообще. Запахи в квартире не ощущаются. Кроме посторонних запахов их отрав, которые они закачивают с улицы и сверху. Непрерывно ведут вредительскую отравительскую деятельность. Совместно с уличными автомобильными отравителями окон. И все время, когда я на кухне, кто-то шастает на лестничных маршах. Постоянно. Там они тоже распыляют, любят эти отравляющие вещества. Так же, как и на кухне сверху. Перекрыли вентиляцию. Довольные сидят там. Начали другой газ какой-то закачивать, щекочет под носом. Это или ртуть и сулимы, мышьяка, может быть, или может быть цианистый водород. Такой ассортимент они сверху закачивают. Вызывает щекотание под носом, на лице, как мурашки бегают. Щекочет. И за ноги хватает, падает. И под окна постоянно подгоняют автомобили. Паз до стола сразу выскакивает. И Mitsubishi серебристый. 1844 ЕК. Под окнами тут же белая Жигули, 7 или 5. Преступник сверху бегает следом. Я прошел в другую комнату, а он тупотит за мной, туда-назад. Не унимается. Автомобили под окнами снуют. Вот еще один поехал. Второй в другую сторону. Их полгорода автомобилей этих отравительских. Поэтому тут можно гонять, если в день 250 автомобилей проезжало под окнами, то о чем говорить? Масштабы какие преступности этой отравительской. Начинают с верхних этажей капать мне отравой на подоконник. Слышны капли падающие. Тут же соседка выскакивает, открывает двери нараспашку, чтобы сквозняк, отравляющие пары, из подъезда ко мне заносил. Конечно, бегает с бутылкой, брызгает мне на стену. Бегает, брызгает на стену кухни мне из подъезда ядом.
Одна за одной автомобили ездят, брызгают окна. Мне соседка включила музыку заглушать автомобили, которые у меня под окнами. Брызгают отравляющие вещества. Соседи начинают двигать мебель, отодвигать свои спрятанные места закачки газа. Ну, а соседи прикручивают сверху свою систему закачки газа. Под окно подогнали. Два автомобиля брызгающих. Белый Ланос. Н48-85ИК. Белый Ланос стоит, брызгает мне в окна и ездит под окнами из-под одного окна под другое. Н48-51ИК. Лысым дятлом. Стоит не возле подъезда, а под моими окнами в стороне. На дожде. Сидит сверху на кухне, закачивает газ. Почек. Поехал автомобиль, набрызгал окна. Чувствуется горечь во рту. За их брызганий ядами. Опять подогнали под окна машины. Мерзавцы брызгают. Одна за одной проносятся под окнами и брызгают. И полиция проезжает мимо них ни при чем. Сразу побежали по ступенькам отравители в въезде на лестничных маршах. Уже в работающем лифте. Выедает газом, отравляющим окна. Опять автомобиль под окно подогнали. Брызгает, едет. М39-51 подъезжает, становится и брызгает окна, дует отравляющим газом. А потом, как только я встаю, он сразу же быстро уезжает, становится под подъезд. Это преступники этажом выше. Мирошниченко фамилия. Соседи, которые терроризируют меня уже вместе в сговоре с преступниками, преследователями. И травят отравляющими веществами мерзавцы. Ихний сын Виталий из автомобиля Subaru. Это они вытворяют, особенно когда мне плохо. Когда я лежу, и они, управляемые своими спецслужбистами, которые получают информацию обо мне незаконно, передают этим мерзавцам, и они меня травят. Как шакалы налетают, пользуясь тем, что я лежу беспомощно на кровати. Вот такая шакалиная у них система уничтожения, отравления людей. Выдавая из себя порядочных людей, сами вытворяют подлые преступления. Приезжают на автомобилях, оснащенных отравляющими системами. Мерзавец стоит, сигнализацией включает, выключает, выстреливает в окно. Постоянно пилик, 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 пилик. Делает сигнализацией.
Пока я лежу, они накачивают газ, эти мерзавцы. В окна мне. И брызгают токсинами. Типа Зарин. Они брызгают веществами типа Зарин и еще чем-то, которые повышают сердцебиение. А сверху он стучат, как ненормальные. И такой террор они производят непрерывно. Ежедневно. Непрерывно. Машины не прекращают. Хотя у них тут больше дел никаких и нет, кроме как меня травить. Потому что, когда я въезжал, 6 дней жил, машин вообще здесь не было, глухомань была. Как я приехал, сразу все появились тут, мерзавцы. Сразу им финансирование пошло. На уничтожение меня и на отравление, на вредительство мне. Машины не прекращают курсировать под окнами, как шакалы. Хотя никто нигде не работает. Одна за одной автомобили под окном. Это 6 мая все происходит. Среда. Снова начинают устанавливать свои баллоны.